Так, хорошая работа. Хорошо, что ты доделала уже. Видно уже плюс-минус финальный результат. Есть некоторые правки. Давай начнем с шапки и начнем с масштаба. Сейчас все немножко крупноватое, да, то есть ты правильно сделала, все шрифты везде одинаковые, да, там в параграфах, в заголовках, это хорошо, но они немножко крупноватые. 24 пикселя для текста в параграфе это очень много. Достаточно будет 16-18, да, то есть нужно все тексты уменьшить. Вот в этом блоке, кстати, тоже сделать поменьше шрифт. Так, правильно с интерлиньяжем, что он больше, да, полуторный. И теперь давай пройдемся еще по каждому блоку. Вот здесь, чтобы посмотреть, как в масштабе в реальном будет выглядеть, да, вот здесь в Photoshop есть функция, вот тут можно поставить 100%, да, и ты увидишь, как макет будет выглядеть уже в реальном размере. Если компьютер Mac, да, то есть с экраном Retina, то ставим 200. Я ставлю 200, да, потому что на Маке. И смотри, шапка получается, в принципе, ну, нормально, но вот здесь вот хочется немножко больше воздуха между элементами. То есть чуть-чуть поднять выше заголовок. Сидней, Брисбен, да, по Тихоокеанскому побережью сделать в одну строчку. У нас здесь достаточно места, не нужно переносить. Вот эти элементы сделать тоже белого цвета, да, ну, не нужно их так выделять. И кнопка, кстати говоря, в самый раз можно немножечко сделать ее выше, просто по высоте чуть-чуть больше ее сделать. Так, буквально сейчас, буквально, наверное, там пикселей 50 будет достаточно. Так, ну и, соответственно, закруглить, да, еще раз до конца края. Так, дальше. Следующий блок. Здесь немножко грязно получается из-за того, что... Так, сейчас я найду колонки синие. Так, так. Мгм. Секунду. Вот оно все нашло. Здесь немножко грязновато смотрится из-за того, что здесь вот получаются картинки, да, на фоне картинки. Поэтому фон лучше все-таки сделать какой-то более однообразный, либо белый, либо, может быть, светло-светло-серый. И вот здесь вот смотри, когда есть у нас какие-то кликабельные элементы, можно делать какие-то эффекты, да, вот ховер-эффекты, как ты здесь сделала. Но если эти элементы не кликабельные, в данном случае они у нас не кликабельные, то лучше лишний раз вот этих ховер-эффектов не делать, да, потому что мы в данном случае обманываем человека, потому что он будет думать, что здесь можно на что-то нажать, куда-то перейти, хотя на самом деле этого не происходит. Вот, поэтому в данном случае лучше сделать все-таки цветные картинки, и будет лучше смотреться. Так, теперь по поводу вот этих прямоугольничков. Честно говоря, их сейчас многовато, и они такие просто, вот, не знаю, просто прямоугольнички. Я бы предложила тебе, может быть, так, попробовать сделать, например, не прямоугольнички, да, их поубирать, например, сделать заголовки, да, вот такие цветные. Так. Сделать, попробовать их вот такими цветными, да, так же, как у тебя вот так.
Мгм. Так, так же, как у тебя вот здесь вот шестерка, да, вот это. Либо, может быть, взять какой-то вот цвет отсюда, да, и сделать заголовки, которые на белом фоне, сделать их цветными. Так, дальше. Вот здесь вот текст, ты уменьшишь размер шрифта, будет лучше смотреться, да, будет немножко меньше сам шрифт, а, блок будет чуть меньше. Так, заголовки пока давай оставим, хотя их, наверное, тоже можно немножко уменьшить, хотя бы там до 40 пикселей, чтобы тоже были не такие огромные. Так, здесь у нас текст на фоне картинки, да, давай оставим. Так, вот этот прямоугольничек тоже убираем. А вот здесь как раз-таки логично, да, что у тебя цветная картинка там, где у тебя активный день, но опять-таки, да, здесь очень крупный текст, здесь очень крупные вот эти заголовки, и все вместе оно очень как-то вот топорно смотрится, поэтому вот эти вот дни тоже нужно уменьшить. Так, ну, в целом, да, ты все немножко уменьшишь и посмотрим еще раз, да, как оно будет смотреться. Можно, наверное, попробовать вот эти неактивные дни сделать тоже вот более такими белесыми, да, то есть такой же эффект, вот как здесь ты сделала, да, сделать вот здесь вот, чтобы текст не пропадал. Так, здесь текст немножко меньше. Вот здесь вот смотри, поскольку это списки, да, вот здесь вот и вот здесь вот нужны маркеры списка, и в списке, наверное, здесь придется сделать каждый пункт отдельно, да, потому что здесь есть интерлиньяж большой, и когда делаем абзац между пунктами, да, он очень большой, то есть, ну, как-то водянисто смотрится. Можно попробовать, наверное, не делать этот абзац, когда будут буллеты, да, маркеры списка, будет хорошо различаться каждый пункт. Так, здесь, смотри, тоже вот эти вот точечки, квадратики убираем. Сопровождение. Текст лучше опустить вот просто сюда вниз, например, да, либо здесь сразу после текста, после заголовка его написать, да, то есть просто как текст. Имя можно выделить, а кто он такой, просто как текст, потому что вот здесь вот смотрится очень уж ну, так грязно вот эта пляжка. Здесь тоже крупный текст, да, то есть ты все уменьшишь, и давай сделаем здесь просто без картинки, например, светло-серый блок, потому что опять-таки видео, да, на фоне картинки смотрится грязновато. И здесь немножко распадается по композиции. Давай заголовок сделаем по центру, подзаголовок тоже по центру. Видео так и оставим, квадратик уберем. Так, вот эти вот стрелочки никогда текстом не делаем. Стрелки нужно скачать. У вас есть там ресурсы, где скачивать иконочки. Нужно скачать иконки стрелочек и ставить их в векторном формате. Да, то есть качаешь EPS или SVG, открываешь их в иллюстраторе да, и копируешь из иллюстратора, или вставляешь сюда сразу. По идее, они тоже должны ставиться векторными. Так, вот здесь вот все предыдущие поездки давай без италика сделаем, просто жирным текстом. Так, дальше. Здесь тоже немножко по композиции распадается. Давай попробуем. Так. Давай попробуем, может быть, здесь в этом блоке без картинки
да, но сделать вот эти пункты в два столбца. То есть у тебя будет с этой стороны три строки и с этой стороны три строки, да, и сделаем чуть-чуть покороче вот эту саму строку, то есть она у тебя будет не больше, чем на 6 колонок, да, сейчас очень длинная получается. Так, и подзаголовок тоже в одну строку и по центру заголовок и подзаголовок. Фото из поездок, здесь заголовок лучше сделать ну, именно картинки, да, вот здесь вот рядом. Так, знаете все детали. Здесь форму можно перенести вот на эту сторону, либо, нет, давай, наверное, так и оставим, а здесь просто, опять-таки, форму сделаем не на фоне картинки, а просто на светло-сером фоне, да, то есть вот именно вот эта половинка, там, где форма, будет на сером фоне, здесь заголовок будет на белом фоне. Так, вот здесь вот стрелочки тоже, опять-таки, делаем не текстом. Давай попробуем вставить их по сетке, да, вот здесь вот справа и слева, и сделаем картинки одинакового размера, да, то есть каждая картинка, например, будет ровно 4 колонки занимать, да, то есть у тебя здесь в ряд влезет 3 штуки. Так, и по бокам останутся еще с каждой стороны, да, картинки. Тогда будет смотреться ровнее чуть-чуть. Так, вот здесь этот прямоугольничек тоже убираем. Здесь кнопку, когда переделаешь вверху, тоже скопируй сюда вот ее размеры. Так, и вот здесь вот в форме нарушается правило внешнего-внутреннего, правило ближнего. Здесь не очень понятно, куда относится вот телефон. К вот этой вот строке, да, либо к вот этой вот. Поэтому здесь нужно так, форму точно нельзя сделать одним блоком текста. Вот эта линия должна быть сделана линией, либо прямоугольником там, высотой 1-2 пикселя, да, то есть это должен быть объект, да, либо прямоугольник, либо линия, то есть не тире. Дальше. Здесь, если ты делаешь подсказки, они должны быть не такие жирные, да, то есть текст нужно сделать какой-то такой менее темный, да, и менее жирный, то есть они как подсказки должны смотреться. И вот этот отступ должен быть больше, да, чтобы по правилу ближнего было понятно, что вот это один блок, да, и вот это второй блок, ну, внутри формы. Так, и здесь контакт Facebook и Instagram должны быть иконками. Ну, а так, в принципе, окей. Давай доделаем вот эти правки и посмотрим еще раз. Ага, вот еще вот этот серый чуть-чуть светлее, да, вот в этих блоках, там, где у тебя просто серый фон, чуточку светлее его. Пока все.